Так, ребятки, мы всех приветствуем. У нас сегодня стрельбище по бутылкам. Падает. Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for a man. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living. Вот пиццу кушает, костерчик, кофеечек, лесочек. Дыме. Лесочек. Ух, печет жестко. Так, ребятки, мы тут с Романом решили на выходных. Выходной нам такой день предоставился. Решили поехать на великах, покататься, пожарить сосиски, покушать чисто по-братацки на костре. Но произошел такой казус, что у меня на велосипеде сдулось колесо. Вот, дорогие друзья. Вот такая ситуация. Итак, ребятки, но есть решение этой проблемы. Я выложил к себе в ТикТок, а так как у меня очень много подписчиков, сейчас приедет отряд моих браточков нас спасать. Так, ребятки, мы тут копошимся в мусоре, то есть Рома. Вот. Он ищет бутылочки, сейчас будем по ним стрелять. Вы там. Уважение, уважение. Сейчас можем что угодно говорить, я все равно тут звук удалил просто. Living in devotion, it's always like the first time. Let me take a part. Cherry, cherry lady, like there's no tomorrow. Take my heart and lose it. Listen to your heart. Cherry, cherry lady, no use to love you. If you know me, baby, I'll be always yours. Короче, ребята, тут какая-то тетенька подошла. Вон там вот. И сказала, типа, можно вот этот велик зелененький взять у вас пофоткаться? А вот этот мужик ее снимает. Надеюсь, они у нас не украдут его. Но если украдут, Рома, ты знаешь, что я делать? буду шмалять. Все. Пиздаем. Итак, вот мы с Давидом уже расставили стеклянные бутылки. Сейчас заряжу пистолет и будем стрелять. Так, ребята, Роман Александрович профессиональным шагометром вот так вот высчитал, что вот это бревно
от бутылок находится ровно на расстоянии 10 метров. 10, не больше. И сейчас отсюда он будет стрелять по этим бутылкам. Теперь вот переходим. Heart was gold. Oh, you had you. Instant cold. Lonely, lonely. You wasted years. You're a winner. Что там было? If that's you. Вот так вот выглядит эта бутылка. Не знаю, я или Роман попал Я сюда. по большой стрелял. Я тоже по большой стрелял. Ну не знаю, скорее всего это ты попал. А по вот это я. Я Давай его сбил. поставь ее обратно, Давид. Тихо, у нас тут костер тухнет. Вот такая маленькая точечка. Давай ее сюда бери, ставь обратно. Аккуратно, Давид, на костер не наступи. В принципе, остальные бутылки целы. По ним мы не попали. Это у нас стаканчик. Раз, два, три. Вот Рома измеряет расстояние. Вот тут это палки. Это наша новая дистанция. 15 метров. Да, 15 метров. Первое 10, теперь 15. Теперь Роман Александрович будет. Короче, я буду знаешь, Отсюда по кого стрелять? стрелять? Какую? По третьей бутылке, вот с краю. Третья, подожди. Ну, есть с краю зеленая, а потом прозрачная посередине, и вон третья. А, Вот это. Понял? Понял. Граф? Ну-ка. Стой, стой, стой. Все, давай. Я опять выстрелил, а ты. Ага. Что-то есть. Ты попал. Я увидел. Пошли посмотрим. Вот Роман попал по этой бутылке. Прям в горлышко четко. Немного разбилось сверху. Так, друзья, вот расстояние то же самое, 15 метров. Теперь стреляет Давид Георгиевич вон по вот этой вот бутылке. Вон по вот этой. Второй. Вот она. Вот она. Вы ее видели? Давай, Давид, приступаем. Погнали, посмотрим, что получилось. И вот, подошли к бутылкам. По вот этой вот Давид стрелял. Что-то Давид она целенькая. Кажется, я не попал. Короче, ребята, мы тут поняли, что мы немножко косоглазые. И ну его нахер больше дистанции. Вот десяточку. Вернулись Вот это, блин. обратно на первую дистанцию. И Роман Александрович. Стреляет Давид по твоей бутылке, по второй. По второй, по которой я стрелял, сейчас покажу. Вот это, пацаны. Да. Давайте, Роман Приступаем? Александрович. Приступаем. Что вроде попал. Попал. Давайте посмотрим. Погнали, посмотрим. О, вот Роман Александрович. Опять горлышко. А, нет, тут два Попал попадания. точно в цель. Посмотри, вот. Вот сюда попал и вот сюда попал. Расстояние 10 метров. Стреляет Давид Георгиевич. Давид, можешь начинать. Он стреляет по первой бутылке. Все, там закончилось? 8 выстрелов. Было уже? А ну еще стрельни давай. А, все, да. Пойдемте. Ты давай! Итак, дорогие зрители, что-то я опять нифига не попал. Стрелял я по вот этой блядь. Попал. Попал! Ты да, блядь, я хотел- Попал! Ты забыл. Глянь, Давид. Глянь. Ну, выстрели в бутылку. Давид. Ты отсюда в бутылку стреляй. Отсюда давай, с этого. Давай, просто стреляй. Красиво кадр. Давай. Угу.
Молодец, все. Подожди! Вот Роман Александрович там отбежал. Короче, он сейчас будет сюда стрелять, чтобы я закраш-тестил дерево. Капец, какие чётенькие звуки. Итак, друзья, сейчас будет краш-тест расстояния. Давид побежал вон до того вот бугорка, который вдалеке виднеется. И он сейчас будет от того места стрелять прям вот в это вот дерево. Проверим, сможет ли пистолет достать с того какого вот расстояния. Вон Давид. Ой. Ой. Звуки прям слышу. Ой-ой-ой. Вот. Давид теперь бежит обратно. Давид! Они прям рикошетили вот сюда, в мою сторону. Так, а дальше у нас тест на бронебойность наших патронов. Пробьет ли наш пистолет алюминиевый Лист. ржавый лист? Не Давайте знаю, вот банк проверим. какой-то был. Тут Давайте. два патрона. Два Давайте шмаляйте, Роман Александрович. Пробил. Пробил. Все. В принципе, Он пробил. же двойной тут, вот тут два. А, да. Два пробила. Двойной алюминиевый лист. Пробила. Ну, нормально, значит. Колесо пробьет велик? Нет. Да, улитку. Ну все, дорогие друзья, всем пока, всем удачи, спасибо за просмотр. Обязательно подписывайтесь и ставьте дизлайки. Желаю вам Это не удачи сами очкуют нас. и всем пока также. Вот.